Всем привет! Сейчас мы находимся на одном из наших объектов. Объект расположен в жилом комплексе «Европейский берег». Общая площадь 112 квадратных метров. Данный объект выполнялся по готовому дизайн-проекту. Работы все завершены. И сейчас обзор. Поехали! И первое помещение, с которых мы начнем, это туалет и ванная комната. Изначально мы первую работу, которую выполнили, это изменили вход в данное помещение. Изначально вход от застройщика был здесь, сейчас он находится здесь. После этого мы всегда демонтируем штукатурку, а затем все заново выравниваем цементной штукатуркой с соблюдением качественной ровной плоскости и углов 90 градусов. Затем выполняем все сантехнические работы. Это замена полностью всей сборки от застройщика, новый отсечной кран, кран с электроприводом для системы протечки, фильтр и редуктор давления для того, чтобы все контролировать. А затем уже проводим все необходимые выводы холодной и горячей воды, а также канализации в места, где это необходимо. И касаемо датчиков системы протечки, их здесь три. Два проводных, один беспроводной. Проводной у нас защищает сборку, защищает внутри инсталляции, в случае, если протечка, мы сразу узнаем. Здесь есть скрытый люк, для того, чтобы можно было, он достаточно большой, чтобы можно было все обслужить. И беспроводной датчик, радиодатчик, он будет находиться при входе, чтобы защитить все остальные мокрые зоны. Затем мы установили инсталляцию, сделали короб для инсталляции из ГКЛ, произвели укладку плитки на стены и на пол. Все наружные углы запилены под 45 градусов и просиликонены. Также все внутренние углы у нас просиликонены, что здесь. Все у нас герметично, все качественно и хорошо. По завершению установили мини-мойку с краном, а также установили зеркало. А сейчас пройдем в ванную комнату и расскажу, что сделали там. Начнем также с демонтажных работ. Здесь у нас также проем был изначально вот здесь от застройщика. Мы его заложили и сделали проем вот здесь. Это мы сделали для того, чтобы сформировать там шкаф-купе. А также мы полностью здесь все переделали, возвели все необходимые стены для душевого поддона, сформировали все необходимые ниши и ниши из гипсокартона. Здесь у нас душевой поддон. Здесь у нас все выполнено из плитки, полностью сделан уклон необходимый, все гидроизоляционные моменты также были соблюдены, чтобы все было качественно и надежно. Данную стену мы формировали таким образом, чтобы здесь установить ванну 70 шириной на 170. Мы ее установили еще на черновых стадиях работы, а затем уже, соответственно, всю плитку подводили, опуская ее на ванну. По завершению все просиликонили, сделали сразу же скрытый люк, чтобы обслуживать всю эту систему. Там у нас также датчик протечки. Сейчас это все засиликонено, но в случае необходимости все можно будет снять и обслужить. Вот здесь у нас гипсокартонный короб. Мы его сформировали по двум причинам. Первая причина, чтобы закрыть все стояки холодной и горячей воды и канализации, они находятся внутри данного короба. А также мы его выстраивали таким образом, чтобы у нас ширина вот этой вот плитки была за подлицо с шириной столешницы, а также формировали глубину, чтобы здесь также была широкая столешница и получился большой функциональный шкаф, в котором спрятана вся сантехническая сборка на холодную и на горячую воду. Точно так же, как и в туалете, только здесь у нас еще присутствуют магистральные фильтра на холодную и также на горячую воду, чтобы вода была мягкая, хорошая и качественная. И касаемо датчиков системы протечки, один будет защищать проводную сборку, один проводной у нас под ванной и один беспроводной у нас также будет лежать при входе. И, собственно, тот самый шкаф, ради которого мы переносили проем, изначально он был вот здесь вход, мы его перенесли, тем самым выиграли полезную площадь, сформировав данную стену, немножко нарастили ее, чтобы все у нас получилось. Внутри у нас располагается, в принципе, функциональный шкаф, а также стиральная машина, под которую мы изначально вывели холодную воду, канализацию. Также с этой стороны у нас будет в дальнейшем стоять сушильная машина, под которую мы также канализацию вывели, все подготовили, необходимые розетки, а также датчик системы протечки проводной, он находится за стиральной машиной и в случае необходимости сработает. Также установили черную накладную раковину, ее подключили, она уже вся функционирует. Установили механизм для скрытого смесителя, который сразу же, основная часть работы выполняется на черновой стадии до плитки. А также установили электрический полотенцесушитель и зеркало с подсветкой. Сейчас коснемся душевой кабины. Как я ранее сказал, здесь все загидроизолировано в наш рост, все полностью в несколько слоев. Здесь все просиликонено, произведена укладка плитки с наклоном, чтобы вода убегала спокойно и хорошо и не застаивалась на плитке. У нас все наружные углы зарезаны под 45 градусов и затерты. Установлены все необходимые полочки, которые нас попросил заказчик. Смеситель с тропическим душем черного цвета, стильненько в цвет, соответственно, всех полочек. А также хочу обратить внимание на
на трап сам непосредственно. У нас он современный достаточно в том плане, что он приставной непосредственно к плитке. Мы это все сразу вымеряли, подгоняли таким образом, чтобы можно было напустить уже плитку сразу же на него, а не иметь каких-то узеньких подрезок за ним. То есть и получается, как будто он даже не заметен. И по завершению установили стеклянные дверцы. Вот таким вот образом. Они у нас магнитные, тоже герметичные, и можно спокойно принимать душ. А сейчас коснемся стен и расскажу, какие работы мы здесь выполнили. Как и на всех наших объектах, стены мы полностью выравниваем по маякам гипсовой штукатуркой с соблюдением качественно ровной плоскости и качественных внутренних углов. А затем основное количество стен мы подготовили под декоративную штукатурку с использованием стеклохолста, финишных шпаклевок и углоформирующей ленты. Но декоративная штукатурка — это не единственная отделка, выбранная в данном проекте. У нас есть также декоративный камень, который подчеркивает достаточно большое количество стен. Это у нас зона при входе. Когда мы сразу же заходим в квартиру, мы попадаем вот в эту вот зону, видим перед собой красивую брутальную стену, которая сразу же переходит вот на эту стену. Я обращу внимание, без всяких зарезов углов, то есть у нас здесь сразу же были готовые красивые элементы, мы это все заказывали, и переходит на эту стену, которая является еще и входом в туалет. Сейчас находимся в кухне-гостиной, где у нас также есть стены с декоративным камнем. Вот эта стена у нас, которая граничит с окнами. Здесь она в открытой части, где вы видите, также есть, а также везде, соответственно, под шторами, под батареями, везде красиво, аккуратно до плинтуса сделан декоративный камень. А также кухонный фартук у нас также подчеркнут декоративным камнем. И все остальные стены основные у нас под декоративную штукатурку. Это кухня-гостиная. Также часть коридора у нас также декоративной штукатурки черного цвета. Продвигаемся дальше. Здесь точно такая же штукатурка, только уже серого цвета. В данном помещении, в котором мы находимся, 5 видов финишного покрытия. Это 2 вида декоративной штукатурки при входе, на стене, которая, соответственно, граничит с окном. Под декоративными брусками другая штукатурка. Затем установлены декоративные бруски. Здесь у нас фотообои, фотопечать, а здесь у нас декоративный камень. В данном помещении у нас 3 вида финишных покрытий. Это одинаковая абсолютно повсюду декоративная штукатурка, декоративные бруски и декоративный камень. В данном помещении у нас есть еще отдельная гардеробная, которую мы изначально сформировали проем и, соответственно, с блоков выложили саму гардеробную. Здесь у нас тоже уже все установлено. Сейчас покажем, как все выглядит. В данном помещении финишное покрытие стен, а также декоративная штукатурка. Уже установлена основная вся мебель. И в отличие от всей квартиры, в данном помещении потолок из гипсокартона. У нас здесь 3 точных светильника и в целом все остальные работы, как и всей квартире. В данной комнате еще есть балкон, также который мы выполнили полный здесь комплексный ремонт. Он у нас полностью утеплен. Здесь есть теплый пол, который будет в дальнейшем все прогреваться, будет качественно. Он полноценный, полностью завершенный балкон. Здесь мы установили подоконник, также декоративная штукатурка здесь одного, правда, вида. Здесь также гипсокартонный потолок. Здесь у нас на полу произведена укладка плитки и установлен по завершению плинтус. А также в зоне при входе у нас есть шкаф, который также является таким функциональным, большим, то есть вместительным. Его уже установили и получаем вот такой вот функциональный балкон. Сейчас поговорим про электрику. Здесь у нас вот в шкафу находится серверная, силовой щит. Соответственно, одно реле контроля напряжения под все блоки питания, так как у нас их очень много светодиодных подсветок, поэтому мы защитили отдельным реле контроля. Еще одно реле контроля на все остальные розетки по всей квартире. Также все фирмы Schneider, все автоматы и все группы распределены таким образом, чтобы не было перенагрузки. Также отдельно выведены теплые полы и модульный звонок. А на полке выше расположены все блоки питания на все подсветки по всей квартире. Сейчас хочу акцентировать внимание на управление всем освещением по всей квартире. Все освещение управляется проходными переключателями по всей квартире, как и на всех, в принципе, наших объектах основного количества. То есть он управляется здесь, управляется в другом месте, в третьем. То есть, проходя, везде мы можем пользоваться светом. Также, как вы уже заметили, у нас изюминка данного помещения – это световые линии. Их у нас 3 штуки, переходящие в стену. С потолочного пространства переходят в стену, красиво подсвечивают все помещение. Если, к примеру, мы все повыключаем абсолютно и оставим одни световые линии в темное время суток,
суток это будет очень приятный и комфортный свет, которого будет достаточно, очень будет комфортно здесь находиться. А также сейчас акцентирую внимание на входной группе, а именно на брусках с подсветкой, которые находятся при входе. Хочу сказать о том, что вся работа в целом после того, когда все выполнено, очень изящно смотрится, но в рабочем смысле это очень сложный рабочий процесс, так как было сложно не только подогнать вот эти вот шаги, чтобы они были четкие, одинаковые, это надо было все рисовать и вымерять. Также все необходимые вот эти световые короба, они не просто расположены хаотично, а здесь захотел в конце установить, здесь захотел. Нет, для каждого отдельного этого короба необходимо было выводить провода. Соответственно, мы это все заранее знали, все это выводили, раза 4 это все перерисовывали, придумывали, как это было, чтобы это было все красиво и изящно, и получили вот такой вот красивый результат. Ну и также здесь установлен подвесной пуфик, чтобы в дальнейшем можно было спокойно и удобно обуваться, разуваться. Сейчас коснемся пола. По всей квартире мы выровняли пол финишным равнителем. Все напольное покрытие плиткой кварцвинила у нас в один уровень. И по всей квартире произведена укладка кварцвинила на клею, кроме санузлов. И после укладки кварцвинила по всему контуру стен мы установили плинтуса, зарезали углы под 45 градусов, все зашпаклевали, а затем покрасили черной краской в 2 слоя. На черновой стадии мы смонтировали трассу под будущий кондиционер. У нас конденсат весь уходит в канализацию, которая, соответственно, находится у нас вот здесь, там, где вся сантехническая сборка, а трасса кондиционера уходит под вот данное окно. По проекту от застройщика, только здесь можно размещать кондиционер, он находится у нас здесь. Касаемо оконных блоков, по всей квартире мы установили подоконники фирмы Данке, все пропенили аккуратно, надежно, просиликонили по завершению, а также все откосы, которые были изначально от застройщика, мы демонтировали с целью того, чтобы также все пропенить, убрать все мостики холода. И у нас все откосы по всей квартире, сэндвич-панели, мы установили по завершению финишные уголки, подвели его к камню, там где-то было необходимо, где необходимости не было, там у нас приходит декоративная штукатурка, и в целом вот таким образом у нас все выглядит. Касаемо натяжных потолков, здесь потолки достаточно сложные и интересные, о них мы подробно рассказали в отдельном видео, которое у нас уже на канале, ссылку оставим в описании, если будет интересно, переходите, смотрите. Также у нас есть еще один шкаф-купе, который вы видите за мной. Данный шкаф-купе образовался благодаря тому, что на стадии демонтажных работ мы проем от застройщика перенесли вот сюда, где он сейчас находится. Изначально он был внутри шкафа, сейчас покажу, как он выглядит. Это полноценный большой шкаф-купе, куда можно спокойно заходить, переодеваться. То есть, в принципе, здесь очень все функционально. Здесь будет находиться у нас подвесной пылесос, база его. Также будет здесь находиться модем, первый, который основной у нас, соответственно, отвечает за весь интернет. И второй модем будет находиться в дальней части квартиры, в другом гардеробе. Друзья, в данной квартире есть еще одна комната, то есть одно помещение, где выполнялся точно такой же комплексный ремонт, как и во всей остальной квартире, касаемо напольного покрытия, касаемо подготовки стен. Только здесь стены у нас не под декоративную штукатурку, а под покраску, которую мы покрасили. Сейчас я вам покажу данное помещение. Данное помещение, к сожалению, образовалось в виде такого небольшого склада. Заказчик здесь свои всякие вещи личные уже разместил, кровати и так далее. И данное помещение временно использоваться не будет, как другие уже, соответственно, помещения. Здесь все у нас в один цвет покрашено. Касаемо подоконников, откосов, плинтусов, у нас все здесь полностью выполнено. И в дальнейшем здесь также будет, соответственно, все, что необходимо. А на сегодня у нас все. С вами, как всегда, была компания ProFam. Спасибо за просмотр. Всем пока.